Сегодня у нас как никогда актуальная тема light peeling. Это осветление кожи. Я уже подготовила кожу, я уже очистила, протонизировала тоником Саха и сделала маску энзимную. Дальше работаем с аппаратом. Устанавливаю режим минус и по гелю для дезинкрустации буду работать 10 минут. Акцент на зонах с пигментацией, так как процедура light peeling это работа с пигментными пятнами, дает локальное осветление и общее осветление. То есть я не буду локально там по пигментации работать, я буду прорабатывать всю зону. Наношу плотным слоем гель для дезинкрустации. Под глаза тоже наносишь? Да. Ну, потому что вот эта скуловая зона, она очень часто повреждается, скажем так, избыточными солнечными лучами, и там проявляется пигментация. То есть вообще пигментация на самых выступающих участках лица. Это скулы, нос и лоб. Это я имею в виду, если связана пигментация с солнцем. И здесь мы начинаем в технике восьмерка. Ты решила продемонстрировать на адвансе, да? На Да, базовой да, версии. для индивидуального применения. Mesoform Pro Advance. И линейно. Интенсивность нужно регулировать до приятных ощущений. С лба мы начинаем, да, делать? Да, с лба и к височной зоне я продвигаюсь. И здесь у меня будет идти чередование восьмерки и линейной техники. Можно сделать проще. Можно вначале сделать восьмерку, а потом линейно поработать. Вам бы как было удобнее? Ну, мне от этого, видишь, ты можешь восьмерки накручивать и правой, и левой рукой. А я могу только правой. Есть над чем поработать. Я все-таки хочу чередовать сегодня восьмерку вместе с линейной техникой. Это у меня уже третий проход. То есть всего будет 5 размашистых восьмерок. 5 проходов, имеешь в виду, да? Да, да, 5 проходов размашистыми восьмерками и 5 линейных техник. Притом я ухожу в это ж сюда, прям низко в висок. Это уже по третьему я кругу захожу. Достаточно быстро ты, да, Да, в делаешь? быстрой технике работаем. Это когда мы вот подтяжку выполняем, да, там уже нужно фиксироваться, удерживать мышцы в их анатомическом положении, там, да, там уже нужно помедленнее темп. Это четвертый у нас идет проход. А сейчас вот в данном, вот этот конкретный момент, когда мы работаем по дезинкрустанту с минуса. Да, я Что? только хотела сказать, Да. что когда вот мы работаем по дезинкрустанту, мы даем более глубокое и интенсивное очищение кожи. При этом, если есть там какая-то мелкая сыпь, ну, особенно вот, допустим, да, там мелкоточечная, если в летний период времени буквально там рукой потрогал лоб, и уже может быть какой-то там прыщик вскочил, то вот этот этап, он дает очень хороший этап очищения кожи. И самое основное, вот если брать, сейчас будет высшая материя, но я все-таки это расскажу. Когда мы работаем на осветление кожи, это будет несколько ступеней. И вот когда мы работаем с минуса, вот первый этап по гелю для дезинкрустации, сейчас происходит истончение рогового слоя, но потом, когда я буду в плюсовом режиме работать, еще и по коллагеновому бустеру, будет идти уплотнение зернистого слоя. И за счет вот этого уплотнения зернистого слоя будет идти колоссальное осветление кожи. Потому что такое пигментация? Это отростки такой клетки меланоцита, пигментной клетки, которые, они сюда вот ближе к поверхности кожи прорастают за счет интенсивного воздействия солнечных лучей, либо это в прошлом было, когда-то в детстве. И это дает вот такие вот, как пигментные точки, пигментные пятна. Соответственно, когда мы работаем в нескольких режимах с Mesoform Pro, используем средства, о которых я буду рассказывать во время процедуры, мы будем давать
скажем так, уплотнения кожи. И отростки меланоцитов, они будут теряться в этой глубине, кожа будет осветляться. Мы не используем какие-то ингибиторы для того, чтобы там угнетать синтез меланоцитов этой пигментной клеткой. Мы действуем именно вот по, скажем так, по ситуации там, где нужно уплотнить кожу, потому что вот в зонах, которые еще и выступающие, вот скуловая зона, либо лоб, то есть, как правило, пигментация больше проявляется на тонких участках кожи, ну, в большинстве случаев, не всегда, но в большинстве. И здесь у нас идет линейный прием. Я добавила гель для дезинкрустации, режим минус остается. Когда мы уходим прям под ресничный край. И вот здесь мне хочется больше поработать, то, что я говорила, да, вот скуловая зона. Здесь можно спиралевидную технику. Несколько проходов вокруг глаз. То есть, если простыми словами объяснить, вот первый этот этап проработки с минуса по гелю для дезинкрустации, он у нас как базовый, как закладка идет, потому что потом, когда мы будем все дальше наносить, у нас уже кожа подготовленная идет. Она, поры открыты, каналы для проникновения активных компонентов готовы к внедрению, и мы получим в конце процедуры колоссальный эффект по осветлению кожи. Это третий проход у меня идет. А вот здесь по технике как? Здесь я как подныриваю насадкой под угол нижней челюсти. Слегка. Вообще эту процедуру мы начинаем делать, когда уже было выполнено несколько программ детокс и фейслифтинг, то есть когда лимфодренаж мы уже выполнили, подтяжку выполнили, но нужно осветлить какие-то участки. Вот тогда мы и приступаем к этой программе. Плюс огромный у этой программы в том, что не происходит такого колоссального истончения кожи, когда делаются химические пилинги. То есть вот я сказала, что идет истончение рогового слоя. Оно за счет того, что мы на поверхности кожи все-таки роговые чешуйки, их нужно отшелушивать вовремя, чтобы они нам не препятствовали к проведению процедур. Но если сравнивать вот с химическими пилингами, когда идет глобальное какое-то отшелушивание, глобальное воздействие на более глубокие слои, когда есть реабилитационный период. Вот эти программы, они со временем вызывают более интенсивное деление клеток. Вот, и со временем, если и так тонкая кожа склонна к пигментации, она будет еще более интенсивно истончаться. Поэтому химическими пилингами на тонкой коже увлекаться не стоит. Так, это у меня уже завершающий пятый проход. При этом я, видите, по верхнему веку иду, вот по костному краю, хотя я использую гель для дезинкрустации, но тем не менее, потому что вот эти участки, они также могут быть подвержены пигментации. Так, и переходим на левую сторону. Добавляю гель для дезинкрустации. То есть нормально его можно Да, наносить плотно. на верхнее веко, на нижнее. Да. Если есть, допустим, вот над верхней губой пигментация, она там тоже есть, наносим и на верхнюю губку. Также начинаем снизу и движемся к височной области, к области скуловой, вот эти две зоны. Я чуть медленнее покажу технику с этой стороны. То есть ты ни одного участка не пропускаешь, все. И вниз ты свободно как-то более спускаешься, а вверх чуть-чуть с нажимом, правильно? Угу. Затем, тут я не нанесла гель, чуть-чуть добавлю его. То есть я поднялась и ухожу вокруг глаз. И дальше более интенсивное воздействие на скуловую зону. И дальше повторяем второй раз. То есть такая, скажем так, процедура, она простая в выполнении в своем. Здесь несколько этапов, но сложного ничего абсолютно нет. Акцент на пигментации. Вы лучше знаете свое лицо.
на тех зонах и делаете акцент. Родинку я обхожу свою. Так, дальше у нас третий проход. И после этого я буду смывать. Когда сделаю 5 проходов, я буду смывать гель для дезинкрустации. А почему его нужно смывать? Ну, потому что он уже подтянул на себя сальный секрет, который в порах сосредоточен, он уже их почистил, и это нужно убрать. То есть Уже. гель дезинкрустат смываем обязательно. Да, он уже отработал, он уже сделал свою задачу. Его нужно смыть. И он нам подготовил, он хорошенечко очистил кожу от ороговевших чешуек, мягко так и деликатно их убрал. Никакого ни покраснения нету, ни раздражения, и шелушения после такого пилинга лайтового не будет. Но осветление будет. Еще приятным бонусом будет идти разглаживание мимических морщин, потому что мы будем использовать коллагеновые бустеры. Так, ну вот здесь еще можно. Есть. 5 проходов было. Дальше смываем остатки. Ну, соответственно, если пигментация вот по контуру губ бывает, да, вот там где над верхней губой. Ну да, либо если это мелазма, допустим, пигментация после беременности, после кормления, она, как правило, на щеках, на лбу могут быть, то мы задействуем эти зоны и на них делаем акцент. И следующим этапом у нас идет внедрение филлер-геля с фрагментированной гиалуроновой кислотой, потому что он хорошо осветляет кожу, придает коже плотность, будет дополнительный лифтинг. Ну, все знают, да, что гиалуронка, она очень хорошо дает осветление кожи. А эту процедуру можно делать сейчас? Можно. Процедура всесезонная. Летом, я имею в виду. Да, процедура всесезонная. Мне, кстати, недавно кто-то из девочек спрашивал, что вот кожа склонна к пигментации, она достаточно таки тонкая. Какую процедуру вот лучше всего использовать? Вот то, что я говорила. Для тонкой кожи лучше вообще не использовать химические пилинги или какие-то там абразивные виды чисток, допустим, там, какая-то микродермабразия, когда есть механическое дополнительное повреждение. Но вот травматичную такую вот программу Light Peeling с Mesoform Pro нужно выполнять, потому что мы и насыщаем гиалуронкой, если вы, допустим, там живете где-то на югах, солнца у вас много, и это солнце круглый год, то процедура, она всесезонная, ее можно и нужно делать. Дальше наношу гиалуронку. По гиалуронке, по филлер-гелю мы также работаем быстро, долго его не втираем. То есть я сделала одно такое крупное нажатие с флакона 30 мл, и этого мне достаточно было, чтобы нанести на верхнее веко немного и на лоб. И здесь я начинаю работать с переносицей такими линейными движениями к височной области с легкой точкой фиксации. То есть я двигаюсь быстро, но при этом у меня не вот так заканчивается движение где-то в воздухе, оно заканчивается на коже, если быть точным, в зоне виска. Вы можете сделать акцент на морщинку, где она у вас там расположена на лбу, горизонтальная, либо межбровка. Можно более интенсивно проработать. Но наша цель — это, конечно же, осветление кожи. Суховато у меня. Так. Второй раз проходим. То есть вот этот этап, на этапе, когда мы внедряем филлер, он что дает? Он дает уплотнение кожи в первую очередь, и это будет, опять же таки, способствовать осветлению. То есть чем более будет у нас уплотненная дерма и зернистый слой, тем меньше будет видна пигментация на лице. То есть это сложные такие вот процессы какие-то я сейчас объясняю. Но вот если простыми словами объяснить, то насыщение кожи филлер-гелем с гиалуроновой кислотой дает осветление кожи. Мы с минуса сейчас продолжаем Да. работать, да? Угу. То есть по описанию это похоже на пилинг и ревитализацию 2 в 1. Да. Так и есть.
Вообще, это колоссальное преимущество, я бы так сказала, потому что вот если брать салонные программы ухода, когда делается пилинг, тут я себе поразглаживаю, пока рассказываю, когда делается пилинг, обязательно после любого вида пилинга происходит ревитализация. Что это значит? То есть вначале отпилинговали лицо, то есть отшелушили все хорошенько, а потом сделали инъекционную биоревитализацию, либо мезотерапию. У нас это происходит все в одну процедуру. То есть мы работаем на осветление, на отшелушивание, на насыщение кожи гиалуроновой кислотой. И плюс еще подтяжка дополнительно будет в конце. Здесь я поработаю линейно. От центра лица к периферии. Захватываем зону над верхней губой. То есть, если какие-то встречаешь намеки на морщинки, ты их прорабатываешь спиралью, да? Угу. Круговую мышцу. Не хватает немножко, по-моему, да? Чуть-чуть можно добавить, я просто туда изначально его не нанесла. Второй делаем проход. Но филлер, он же так быстро впитывается. Угу. Если плотненько его нанести и долго не задерживаться, да, вот в технике процедуры, то 5 проходов мы получаем, ну, успеваем сделать. Прям под ресничный край. Мое любимое движение. Это был второй, теперь третий уже подвпитывается. Может, и не успеваю. То есть это как раз вот этап и разглаживания морщин, и уплотнения кожи, и параллельное осветление. В принципе, ничего сложного в этой программе нет. Техника проведения процедуры, она, ну, вам известна. В большей степени здесь, если я говорю всегда, да, когда вот мы делаем детокс и фейслифтинг, я всегда говорю о том, что вот техника в данной программе очень сильно важна, и от нее зависит результат напрямую, то есть как мы сгоняем лимфу, как мы делаем подтяжку, где мы фиксируемся точечно, вот какие-то вот эти этапы, они напрямую вообще показывают, какой мы получаем результат после процедуры. В данной программе мы больше рассматриваем вот не столько акцент, наверное, на технике, как на правильности выбора режимов и на средствах косметических, которые применяются. Вот на этой последовательности. Это и будет оказывать осветление, уплотнение. Ну и вообще качество кожи поменяется. Что задача любого пилинга, вот, который там в салонных программах ухода используется, это как раз вот поменять качество кожи в лучшую сторону, уплотнить, осветлить, выровнять рельеф, тон. Вот это все пилинг лайт. Вот Мезоформ Про. Так, это я продолжаю по филлеру работать. Можно прям на губы нанести его. Ты прям по губам будешь работать. Да. И на верхнее веко. Ну, эту процедуру мы же не делаем через день, да? Ну, раз в 4 дня вот лучше всего будет. Я уже прям вижу у себя осветление. А ее можно сделать и сразу выходить на Да, солнце. наносим крем солнцезащитный. Идем. Через 20 минут уже можно выходить на улицу. При этом, когда мы работаем по верхней губе, мы губы не зажимаем, не напрягаем, а наоборот расслабляем. Как подныриваем манипулой глубже.
У тебя какая интенсивность сейчас? На тройке. Ну, здесь стандартно, мы каждый подбирает под себя, да, где Мгм. комфортно. Так, это у меня было, по-моему, 2 прохода, я немного увлеклась. Смотрю на тебя и завидую. Ощущение у меня вообще, я прям балдею. Давно я не делала себе процедуру такую, именно на осветление кожи. Так, 4-й будет проход. 5 проходов достаточно в этой программе, Вполне. да? То есть я буду вот каждый из режимов в данной программе на осветление, вот, которое мы сейчас выполняем, у нас задействованы все режимы. Начали мы работать с минуса по гелю для дезинкрустации. Дальше режим минусовой остается, я дезинкрустант смыла, нанесла филлер-гель. И по филлер-гелю сейчас я выполняю такое, ну, лайт насыщение кожи с гиалуронкой, потому что вот в программе безинъекционной биоревитализации, либо как безоперационная подтяжка, видео у нас так называется, там, конечно, ну я уже прям глобально работаю с морщинами, с заломами. Здесь моя задача стоит вот максимально равномерно все везде насытить, чтобы получить хорошее осветление кожи, улучшить качество ее, то есть передать плотность, свежесть, сияние, убрать вот эту вот уставшесть и усталость. И что еще хотела быстро сказать, это легкое противоотечное действие мы все равно получаем. Хотя я не делаю лимфодренаж. Дальше меняем режим. Я ничего сейчас не смываю. Ставлю на аппарате плюс и работаю по коллагеновому бустеру. Также наношу его плотным слоем. Здесь мы с носа начнем. Делаем по 5 проходов. Режим плюс сейчас. Да, с кончика носа работаем на подтяжку. Коллагеновый бустер. Это чудесное средство, которое дает не только осветление и уплотнение, но еще и миорелаксирующее действие оказывает. То есть если есть морщины, и вы начали задумываться о каких-то инъекционных программах по коррекции или устранению морщин, рановато. Нужно попробовать с коллагенового бустера вообще все программы ухода. Начинаем с минимальных каких-то воздействий. Ты про ботокс, да, если... Да. Ну, ботулотоксин. Угу. То есть мы не торопимся к радикальным методам, а стараемся более физиологично все расслабить, что, в общем-то, и делает коллагеновый бустер. Он очень мягко расслабляет мышцы, за счет чего мы не получаем вот эту маску на лице, как после инъекций ботулотоксина типа А. Мы получаем мягкое миорелаксирующее действие, и морщинки разглаживаются. Мимическая активность сохраняется, кожа осветляется. То есть он тоже дает осветление. Да. И вот это сейчас тот этап, о котором ты говорила в начале, да, когда мы работаем в плюсовом режиме. Да, и это очень прям вы хорошо напомнили мне. Это как раз вот когда мы, да, действительно работаем в плюсе, на плюсовом режиме, идет уплотнение кожи, ее зернистого слоя. Вообще, что касается осветления, то есть мы сразу его будем видеть, но эффект будет нарастать в течение 2 дней. Потому что вот прорастание вот этого зернистого слоя, это не молниеносный, не 20-минутный процесс, это нужно понимать. Что эффект, вот он после процедуры вот прям где-то минут через 40, вот такой вот прям хорошо его будет видно, а вообще он будет нарастать в течение 2 дней. Сразу осветление тоже будет, потому что все равно мы используем и энзимную маску, и освежающий тоник с АХ-кислотами, и по дезинкрустанту мы поработали, все на осветление направлено. И филлер, гель, и бустер, но вот этот вот более глубокий процесс, когда мы работаем на уплотнение
слоя, в котором отростки меланоцитов расположены поверхностно, то здесь нужно время. Ну, понятно, что перестроилась. Все. Так, сколько я уже сделала проходов? Ну, еще немножко гель скользит, Ну, сделаю, я не пожалуй, считаю, я тихо сижу и последний завидую. раз. Тут акцент сделаем. Тут у меня, кстати, в летний сезон, скажем так, у меня как-то с одной стороны формируется какой-то залом, ползалома. Поэтому я поработаю. Ну, там намек у тебя. Да. Ну, еще очень хорошо вот так вот перекрестно вытягивать вот эти все вещи.